Моя соседка с 4-го этажа потребовала у мужа отдельную квартиру, иначе развод. Он храпит. Он настолько сильно храпит, что все соседи, которые живут на 4-м этаже, слышат его ночью. В домовом чате вечно жалуются на это. Да и соседка устала от постоянных упреков, когда встречает соседей лично. Конечно, отдельная квартира это круто, но большие затраты. А разводиться из-за храпа – бред. Тем более они любят друг друга. И я ей предложила средство получше – Nano CBD. Эта эмульсия уже отлично помогла моему мужу от стресса, от бессонницы и головной боли. А храп стал тише и меньше. Всего-то 3 капельки в его любимый напиток, например, чай. И через 15 минут начинается действие. Спустя 1,5 месяца поговорили с соседкой, и оказывается, Nano CBD помогла ее мужу тоже. Ну и, конечно же, было решено периодически спать в разных спальнях. И на всякий случай спальню мужа отделали специальными звукоизолирующими материалами. Теперь в чате никаких жалоб и постоянно вижу их вместе.